Ефесянам 4, 17 по 24 стихи. Конечно, у нас сегодня, этот месяц, какой у нас? Месяц разумения. Господь, мы просим, чтобы Ты дал нам Твое разумение сейчас. Отец Небесный, проговори нам, яви нам Твое Слово, Твою истину. Господь, просвети наши уши, чтобы мы могли разуметь Иисуса по-новому, по-другому. Дух Святой, яви Иисуса сегодня. Я прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа. Аминь. Я хочу проповедовать вас сегодня на тему разумение христианской жизни. Разумение христианской жизни. Многие из нас христиане, мы ходим в церковь, мы называем себя христианами, но мы не понимаем, или мы понимаем, что значит быть христианином, но мы не ходим в разумении о христианской жизни. Какая разница, что такое понимать, что такое христианская жизнь, и какая же разница между понимать и разуметь, и ходить в разумении о христианской жизни. Быть христианином, что это дает, что это обозначает для меня, как христианин должен жить. Разумение христианской жизни. Как я должен жить, будучи христианином. Как я должен жить, как христианин. Если я говорю, что я христианин, то как Иисус ожидает, чтобы я жил. Как Бог Отец ожидает, чтобы я жил. Какое понятие о христианской жизни. Разумение христианской жизни. Не просто понятие где-то, но разумение это понимать, углублять в это, чтобы это стало образом жизни, который диктует мою жизнь как христианина. То, что диктует мои поступки как христианина. То, что побуждает меня действовать то или иным образом как христианин. Какие эти понятия? Что я христианин, который меня побуждает поступать, как я поступаю. Что такое христианская жизнь? Как христианин, как я должен жить, как индивидуум? То я не говорю о семье, христианская семья сейчас, или я не говорю о церкви, но как я как один, я как личность, я христианин. Что это обозначает для меня? Я как личность, когда нет церкви, когда нет дома, когда нет квартиры, когда нет верующих вокруг, я остаюсь христианином. Что это обозначает для меня? Какие должны быть мои поступки, мой образ жизни, мое поведение? Что это ведет? Что побуждает мое побуждение? Мои побуждения, мои действия, мои шаги по жизни. Вот именно это разумение христианской жизни должно быть та сила, то понятие, то убеждение, то разумение, которое меня вводит и руководит и диктует моим поступкам в жизни. То есть мое христианское убеждение и разумение, это должна быть та сила и то понятие, которое мне дает поступать именно так, как я поступаю. Которое мне дает жить именно так, как я живу. Это разумение христианской жизни. Давайте будем читать это местописание с вами. 4 глава Ефесянам, 17 по 24 стихи. Поэтому я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы. Заклинаю вас, говорю вам, не поступать более, как поступают другие народы. Почему? Потому что вы теперь христиане. Прочие народы не христиане, они живут в миру, неверующие, ладно. Но вы были неверующими также. Вы также были не христианами раньше, но теперь вы христиане. Вы верующие. Прошу вас поступать не как поступают другие народы, прочие народы. Как же прочие народы поступают? Прочие народы поступают, последняя фраза этого 17 стиха. Поступают
posujeti nasti uma своего. Люди, которые в миру живут, они живут по логике, по ума. Но Бог это называет по суетности ума. Для меня это кажется хорошо, я так и живу. Если это хорошо для меня, если я считаю, что это так нужно делать, я так делаю. Если нужно, я так считаю, то есть суетность ума руководит. Я так считаю, значит я так делаю. Я так считаю, значит я так поступаю. Это неправильно. Это проще народы так поступают, по моему мнению. Потому что все так делают, я так тоже делаю. Все так поступают, все так живу, я так живу. Бог говорит, Бог заклинает нас. Бог говорит и просит нас. Не жить, как все живут. Заклинаю, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего. Будучи помрачены в разуме. Будучи помрачены в разуме. Люди мира сего помрачены в разуме. Отчуждены от жизни Божьей. Они отчуждены от жизни Божьей. Поэтому, как они поступают, это полностью путь в ад. Полностью путь в погибель. Поэтому о них вообще речь не идет. Люди идут в ад. Но мы искуплены от ада. Чтобы не попасть в ад, нам надо поступать соответственно. Некоторые из нас, которые подражают людей мира сего. Есть некоторые из нас, которые хотят быть как люди мира сего. Вы в полное заблуждение, полнейшем заблуждении. Люди мира сего поступают по помраченности ума. Люди мира сего поступают по суетности ума. Нам нечего у них учить. Нечего подражать у людей мира сего. Люди мира сего руководимы князем господствующим в воздухе. Ефесянам 2 глава, 1-2 стихи. Ефесянам 2, 1-2. Там говорят о том, что люди, которые живут по системе этого мира, которые поступают как прочие народы, люди, которые живут по вождением ума, по суетности ума, это не они сами поступают. Люди, которые живут возле нас. Люди, которые неверующие. И, к сожалению, даже если они наши... Мы сами были такими. Какие бы хорошие они не были, если они не живут по слову, если они не живут по слову Божьему, если они не живут по Господом Иисуса, они живут в царстве дьявола, в царстве тьмы. И князь мира сего, дьявол, он диктует им их поступки. Князь мира сего, дьявол, руководит их действия. Они этого не знают. Они думают, я сам живу, как я хочу. Я сам свой господин. Но Бог говорит, это они живут по помраченности ума. Как мы с вами до недавнего времени жили. Мы думали, что мы все правильно делали. Оказывается, мы вообще ничего неправильного не делали. Мы думали, что все так живут, я так и живу. Оказывается, что мы живем во тьме без света. Но когда свет пришел, когда спасение пришло, когда Господь Иисус искупил нас, Бог говорит, не продолжайте жить, как вы жили. Найдите другой образ жизни. Очень часто, когда я сначала пришел к Богу, я думал, слушайте, сейчас, если кто-то спит рядом с вами, разбудите их. Я раньше думал, что то, что Бог говорит, не делай то, не грешит, не блудит, не воровать и так далее, не гневаться, иметь долготерпение. Я думал раньше, что это закон. Что того тут нельзя, того нельзя, тут нельзя, тут нельзя. Оказывается, послушайте, пожалуйста, то, что я выяснил. Послушайте внимательно. Все пути и законы Божьи даны нам, чтобы сберечь нас от саморазрушения. Послушайте внимательно. Иди сюда. Бог знает, из чего мы сделаны.
Вот наши компоненты, наше тело, составные части тела нашего, она не выдержит грех. Грех, всякий грех, блуд, зависть, какие еще там бывают грехи? Воровство, свернокровие, раздражение, гнев, алкоголь, наркоман, во всякий грех, слушайте сюда внимательно, она убивает клетки, отдельные клетки вашего организма. Допустим, вы знаете, от чего идет язва желудка? Кто знает? От чего? Слушайте сюда. Послушайте, я вам скажу. Язва желудка и все внутренние болезни, они связаны, вы знаете, с чем? Раздражением. И нервы. Когда ты нервничаешь, раздражен и обида. Обида дает тебе язвы, внутренние болезни. Когда ты беспокоишься, переживаешь и гневаешься и нервничаешь, ты зарабатываешь инфаркт. Вот все дела плоти, которые Бог говорил Галатам, Юрий Иванович. Галатам 5 глава, 21-22 стихи. Все эти, с 19 стиха по 21 стихи. Галатам 5 глава, 19 стиха по 21 стихи. Все эти места Писания, все эти дела плоти, которые говорят, дела плоти известны, они суть. Не уходи, давайте будем считать. Галатам 5, 19. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство. Вот эти все вещи, они дают свои, это самое, наше тело. Допустим, блуд и прелюбодеяние. Вы знаете, что у меня есть проповедь об этом. Разрушительная сила греха, блуда и прелюбодеяния. Можно заказать. Блуд и прелюбодеяние лишает человека достоинства и чести. Блуд и прелюбодеяние, написано, возьмет ли кто-то за горящий угол в руки, чтобы он не обжегся. Блуд и прелюбодеяние, они сжигают твою жизнь изнутри. И медицина недавно только что обнаружила, что когда человек спит любым человеком, то кровь последних 10 человек, с кем этот человек спал, кровь и их болезни, которые в этом человеке, это переходит на вас. Последние 10 человек, с кем этот человек спал или имел отношения, это все гадости, кровь, переходит на это. То есть, последние твои 10 последних твоих контактов, они попадают на сегодняшний день. Это грех разрушительный, потому что написано, человек, который соединился с блудницей, он становится одной плотью с блудницей. Некоторые из вас только Бог знает, чья кровь бегает у вас в крови. Это разрушает. Бог это знает, что блуд разрушит тебя, убьет тебя преждевременно. Оно лишит тебя достоинства и славы в обществе. Оно лишит тебя уважения и разрушит твое достижение в жизни. Не потому что ему это мешает, ему все равно. Но это убьет тебя. Когда я говорю о блуд, я имею в виду, что люди, которые не расписаны,
которые живут вместе. Незаконно. Потому что когда ты живешь в блуде, без благословения, без брака, без рамки правила, это Божьей защиты нет туда. Божьего благословения нет. И это чувство, которое разрушает. Так можно продолжать этот список. Дальше идет sorry, зависть. Вы знаете, что sorry дают? Есть люди, которые любят завидовать и ссорить. Зависть даст тебе депрессию. Sorry, вы знаете, что они дают? Сердце. Болезни сердца. Не потому что кто-то... Ну, Богу же все равно. Но все это, вот наша система. Бог есть любовь. Он создал себе по самому себе. Бог есть любовь. Поэтому Он создал нас и вложил в нас структура, гены наши. Все клетки наши, это любовь. Требует чистая любовь. Не блуд. Не прелюбодеяние, потому что они, которые люди живут в блуде, говорят, это не любовь. Вот почему у вас нет счастья. Именно Бог есть любовь, чистая любовь. Любовь не раздражается, любовь не гневается, любовь долго терпит, любовь покрывает все. Любовь, то есть именно это то, что я имею в виду. Любовь по определению 1 Коринфянам 13 главе. То есть Бог, это наши организмы, построены по любви. И поэтому, когда мы делаем что-то неправильно, которое противоречит любовь, одно должно уничтожать другое. А грех – это смерть. Вы помните, возмездие за грех – это что? Смерть. Любой грех что-то убивает тебе, в твоем организме. Напишите это. Любой грех убивает, уничтожает что-то в твоем организме. Любой грех, ссоры, гнев, зависть, убивает свое сердце потихонечку. Поэтому тебе 45 лет, и ты уже инфаркт получаешь, сердце уже развивается. Грех что-то убивает тебе. Блуд сжигает тебя внутри. Наша система, наша структура тела построена так по определенным видишкам Божьим в требовании. Гнев, распри, разногласие, соблазны. Во все эти вещи, гнев, распри, раздражение, ты просто себе уничтожаешь потихонечку. Это то, что дает внутренние болезни, язва и так далее. Астма, рак, опухоли. Сколько женских болезней гуляет из-за блуда, прелюбодеяния. Почти каждой второй женщине какие-то женские болезни. И мы думаем, мы христиане, потому что последствия нашей жизни некоторые, они там уничтожают нас потихонечку. Поэтому, когда мы приходим к Богу, мы должны так принести нашу жизнь в порядок. Бог умоляет, я заклинаю вас, я умоляю вас, пожалуйста, не живите так больше, как люди, от которого я вас избавил. Пожалуйста, не живите так, не раздражайтесь вот так больше. Не нервничайте, не гневайте, живите в любви со всеми, любите всех, принимайте всех, благословляйте всех, давайте всем что-то. Этим вы процветаете свою жизнь. Давайте, я вам скажу еще что-то, которое наука сейчас обнаружила. Наука обнаружила, что все реакции нашего тела и всякое чувство нашего тела вырабатывает какие-то, мозг наш, вырабатывает железы химические, мозговые, все органы вырабатывают железо, да? И когда человек поступает, когда человек радуется, как там написано в Галатам 5 глава 22 стих.
Когда он ходит в любви, когда он любит все, когда ему хорошо, когда вы любите все, вам приятно все, вы радуетесь со всеми, вы чувствуете хорошее настроение или нет? Но поймите, это не просто настроение хорошее вы чувствуете. Давайте я вам объясню, почему это происходит. Когда вы радуетесь, это вам весело, хорошо вам или нет, когда вы радуетесь, или плохо? Послушайте сюда. Почему вам бывает хорошо от радости, от любви? Слушайте сюда. Это потому что все наши действия в жизни есть координационный центр. Где находится координационный центр? Все ваши действия. Мозгу. Мозг дает какие-то реакции. Клетки мозга вырабатывают какие-то железы. И когда вырабатывается, когда вы радуетесь, она вырабатывает хорошие железы. И поэтому у вас хорошее настроение. Это результат реакции мозга. Поэтому вы радуетесь. Когда вы видите кого вы любите, когда вы радуетесь с ними, обнимаете, хорошее настроение у вас. Потому что мозг ваш вырабатывает положительные железы в это время. Химические железы в теле. И все начинается быть хорошо, и вам приятно, вы хотите радоваться и так далее. Но и наоборот, когда вы раздражаетесь, когда кто-то обижает вас, и вы обижаетесь, злость приходит, правда? Нервный. Вы нервные такие. Это не просто вы нервные такие. Это уже реакция. Это есть послание, информация, которую мозг посылает в ваше тело. Вашему телу. Вот почему вы нервничаете. Вот почему вы переживаете. Потому что мозг вырабатывает в это время опасные и вредные химические отделения. Железа. И это все входит, остается в вашем теле. Поэтому она посылает эту реакцию. Вы начинаете дергаться, обижаться, нервничать. Это остается же у вас. И потихонечку она убивает какие-то клетки в вашем организме. Либо ударится почки, либо ударится печень, ударится, может быть, спине, или что-то, голова болит, сердце. Поэтому все здоровые болезни, которые мы имеем. Живите, как Иисус говорит. Живите по Слову Божьему, и вы будете как Он. Он не имел и не знал никакую болезнь. Потому что Он жил по всем принципам, Он поддержал, Он держался за всем принципам Слова Божьего, по закону любви. Он любил всех. Он жил правильно. И никакое, он говорит, что дьявол ничего не имеет во мне. Никакой дьявол ничего не может, потому что он не дал места. Потому что его железа головные, мозговые, вырабатывает только положительные вещи постоянно. Алло, христиане, имейте разумение. Не блуди, не воровай, не раздражаться, не гневаться, не ссориться. Это не ради Бога, это ради нас, чтобы мы могли жить настоящей жизнью. Вернитесь, пожалуйста, Ефесянам 4 главу. Еще раз послушаем, что Бог говорит нам там. Поэтому, 17 стиха. Поэтому я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы. Это для вас не полезно, опасно. Вам теперь надо восстановиться в здоровье. Вам надо восстановиться в жизни. Вам надо восстановить свою жизнь вообще. А теперь, если вы будете так еще поступать, вы мешаете Богу работать. И никакое изменение не будет. Они поступают по суетности ума своего, будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божьей, но по причине их невежества и ожесточения сердца их. Невежество. Люди эти, спасибо, дорогой, эти неверующие люди, написано, они живут вот так, потому что у них невежество. Они не знают то, что мы знаем. Они не знают Бога. Поэтому они отчуждены от жизни Божьей.
Они осуждены от жизни Божьей, потому что по причине их невежества. Они не знают Бога, они не знают Слова Божье, они не могут жить соответственно. Но если мы знаем Слова Божье, у нас должно быть разумение. Знание – это не то, что дает нам поступать правильно. Что нам дает поступать правильно? Разумение. Знание должно стать разумением. Когда знание становится разумением, тогда вы начнете поступать правильно. Вы начнете поступать по тому, как вы знали. Они поступают по суетности ума, но мы поступаем по тому, что мы знаем истине, по истине. Написано, что они осуждены от жизни Божьей из-за ожесточения сердца. Многие из них имеют шанс принять Иисуса, имеют возможность покаяться, но они не каются, они ожесточили свое сердце, поэтому Бог отчуждил их, отделил их от жизни Божьей. Но нам дана жизнь Божья. Они отделились и осуждены от жизни Божьей, а нам дана жизнь Божья. Если они осуждены, значит, у нас какая жизнь? Не уверена вот так. 18 стих, посмотрите. Эти осуждены от жизни Божьей. Значит, мы как что? Значит, мы имеем чего? Скажи кому-то рядом с тобой, что знаешь, оказывается, ты имеешь жизнь Божью. Запомните эту фразу. Мы имеем жизнь Божью. Теперь дальше читаем. 19 стих. Они, неверующие, дошедшие до бесчувствия, предались распутству, так что делают всякую нечистоту ненасытимости. Потому что все, уже отданы распутству, они не могут ничего уже контролировать. Только уже живут, грешат и все. Но вы не так познали Христа. Но вы не так познали Христа. Вот тема моей проповеди, центр моей проповеди. Вы не так познали Христа. Послушайте сюда. Разумение христианской жизни. Все теперь смотрите на меня. Самое важное истина теперь. Смотрите все сюда. Но вы не так познали Христа. Но вы не так познали Христа. Что такое христианская жизнь? Разумение христианской жизни. Христианская жизнь заключается в том, что человек, опять приди, я прошу прощения, чтобы вы могли видеть наглядный пример. Христианская жизнь заключается в том, что человек принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, и Бог вошел куда? Сердце. Бог вошел в его жизнь, в его сердце. Он теперь, как тебя зовут? Дима. Не просто Дима, а Дима, который имеет в себе Божью жизнь. Эти люди, которые до того, как он принял Иисуса в сердце, он также был осужден от жизни Божьей, как мы все. Но как только что он принял Иисуса, он получил жизнь Божью. Бог живет в его сердце. Не просто фантазия. Подумайте об этом. Жизнь Божья. Получил жизнь Божья. Бог вошел. Это в его духе. Теперь в чем заключается христианское хождение на земле? Вы не так познали Христа. Дело в том, что мы с вами имели другая жизнь. Он, до того, как пришел к Богу, имел другую жизнь. Жизнь помраченного разума, помраченности разума. Жизнь суетности разума. Мы все были вот так, мы так и жили с вами. Мир, разум вел нас по жизни.
Me bili vadime ranche suyet nostinajeva uma. Me bili vajdene ranche pasbrashon nosti uma. No teper християнская жизнь требует, чтобы мы больше не были вождены и водимы ума, суетностью ума. Теперь одно должно вести нас. Та жизнь Божья, которая вошла в нас, та жизнь Божья, которую мы получили, должна быть то, что должна сейчас заменить помраченность ума и суетность ума. Жизнь Божья, которая вошла в нас, в наш дух, теперь должна вести нас по жизни. Но мы это не понимаем, как это произойдет, как это должно быть. Мы этого не знаем. Мы стали гражданами Царства Божьего. Мы пришли в Царство Божье. Теперь как нам жить в этом Царстве, мы не знаем. Но одно понятно, мы должны жить по принципам, по вождению жизни Божьей. Жизнь мира уже нам не пойдет, но на теперь жизнь Божья. Как научиться жить по этому новому жизни Бога? Бог, Его жизнь во мне. Значит, теперь, Галатам 2, 19-20 стихи, уже не я живу, но живет во мне Христос Иисус, Сын Божий. И поэтому жизнь, которой я сейчас живу, уже не моя жизнь, а Иисус Христос живет через меня. Вот христианская жизнь. Христианская жизнь и христианин — это человек, который знает, что я искуплен от мира. Бог меня спас от того, как я жил раньше. Он дал мне другой критерий, как жить. Он дал мне жизнь Божью. Но из-за того, слушайте теперь внимательно, из-за того, что мне неизвестно, как жить в жизни Божьей, я Бога не знаю. Я только что пришел к Нему. Он спас меня, но я не знал, какая его жизнь. Вот почему Ефесянам 4:19 говорит, не так познали Христа. Алло. Напишите себе теперь. Наша основная задача, как христианин, наша основная задача, как христианин теперь, это изучать, слушайте внимательно, изучать жизнь Иисуса, как Он жил, и внедрять и принимать эту жизнь Иисуса в себе. Эта жизнь уже есть во мне. Но я должен учиться у Него. Вот почему написано, вы не так познали Христа. Познали. Наше призвание — это познавать Христа. Почему? Потому что, согласно Колоссянам 1, 18 по 20 стихи, 18 по 20 стихи, Иисус есть первенец из братьев. Он есть единственный и первый, кто получил жизнь Божью. Мы все не знали, как жить раньше, но Иисус, допустим, это Иисус, Он пришел платить, как мы. Он такой же человек, как мы. Сын человеческий. Однако, кроме того, что Он еще сын человеческий, у Иисуса еще была жизнь Божья. Он еще был сыном Бога. Правда? Сыном Божьим в Его духе. Потому что Его Отец кто? Бог. Дух Святой. Поэтому Дух Святой в Его духе. Но когда мы тоже приходим к Богу, мы возродились. И Дух Божий уже возродил нас. Теперь наша суть уже не кровь мамы или папы, но кровь Христа. Жизнь Божья вошла в нас. Но как мне поступать? Нету поступки без разума, без понимания. Поэтому я теперь смотрю на жизнь Иисуса. Он жил по земле, плоти, как я, и не грешил. Ни один грех не совершил. Он жил по земле, как
abrases Christenina. On старше брат наш. Как abrases гражданина Царства Божьего. Скажите, я гражданин Царства Божьего. Однако вы не знаете, как жить в этом царстве. Вы уже вошли в царство, да, но вы не знаете, как жить. И поэтому Бог послал Иисуса, как старший брат наш, чтобы показать нам образец жизни в Царстве Божьем. Он явил жизнь Бога. Он поступил, как Бог бы поступил. Он жил так, как Бог бы жил, как там на небе живут. Когда он видел больных, он поступил, как Бог бы поступил. Он шел к больным и исцелял их. Почему? Потому что жизнь Божья в нем. Он не живет по разуму. Если жизнь Божья в вас, это значит, Бог хочет, чтобы вы поступали как Бог. Жизнь Божья была в Иисусе, он поступил как Бог. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 18 стих. Вы помните, что там написано? Никто Бога никогда не видел. Но что? Но единородный Сын, сущий в недре Божьем, Он явил Бога. Он жил во плоти, но явил Бога через его поступки, через его слова, через его образ жизни. Как пример. Очень часто мы думаем, что Иисус, Он единственный, кто мог так жить. Нет! Мы разочаруем Бога этим мышлением. А Бог расстраивается, говорит, Боже, они не поняли. Иисус вот так жил не потому, что Он единственный такой. Не потому, что Он Сын Божий. Но вы тоже уже сыновья Божьи. Написано, что Евреям 4 глава, написано, что Он был искушаемым во всем, как мы. Поэтому, молодежь, вам хочется грешить иногда, курить или попить. Написано, что Иисус был искушен во всем. Он тоже был искушен в этом, молодость. Вам хочется гулять, девушка, мальчики, у него тоже было это искушение. Он был искушаем во всем. Но он не загрешил, почему? Потому что он знал Бога. Он жил с Богом. Он имел его образ жизни. Поэтому, как нам жить, чтобы иметь такой же успех, как Иисус? Мы тоже уже рождены от Бога. Мы тоже дети Божьи, сын Бога, как Иисус. Но мы его младшие братья. Поэтому мы смотрим на него. Мы учим Библию не только, чтобы знать повествование. Послушайте меня внимательно сейчас. Причина, почему мы читаем Библию, это чтобы мы могли знать, как Бог поступил. Ветхий Завет там в основном Бог и его пророки. Как Бог поступал, как люди, которые знали Бога, поступили, и как не следует поступить. Когда мы читаем Новый Завет, как поступал Иисус, как Он явил Бога, как Он жизнь Божью проявлял. И это самая подсказка для меня, как мне нужно жить и поступать. Когда мы читаем послание, Новый Завет, это те, которые первые христиане показали нам, как жить христианскую жизнь. Они имели жизнь Божью, как я, как они поступали. Это подсказка для меня, как Бог требует, чтобы я поступал. Допустим, когда Иисус был искушаем во всем, почему Он не загрешил? Потому что написано Евреям 1:9, что потому что Он возненавидел грех. Для меня это подсказка. Если я хочу жить без греха, я должен возненавидеть грех и любить правду. Еще потому что Бог живет во мне. Сын Божий живет во мне. Иисус святой, Он жил святую жизнь, Он живет во мне. Я позволяю Ему жить через меня. Я позволяю Иисусу реагировать через меня. Поэтому, когда я читаю Библию, я знаю, что Бог жив во мне тоже. Иисус жив во мне. Жизнь Божья во мне. И я впитываю, читаю местописание, и впитываю эти местописания, и пропускаю через себя. И начинаю менять то, как я поступал раньше. То, как я думал раньше, на то, как бы подумал Иисус, как бы Бог подумал. И я сориентирую свой образ теперь жизнь,
So yo mishtenie ishusva shobe ani satves vales bojim pastupkam, bojim shusvam, bojim reacțiam, bojim pastup, bojim desviam. Wat etim samem ja живу християнскую жизнь. Вернётесь туда Ефесянам, 4 главу. Двадцатый стих. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем. Зачем мы слышим о Нем? Зачем мы считаем, чтобы слышать об Иисусе? Чтобы я мог ориентировать мой образ жизни на него. Допустим, это Иисус, Он уже не, но Бог мне в Библии подсказывает, как Он жил. Как он одержал победу, как он имеет, как у него получилось. И я считаю, слышаю об Иисусе побольше свидетельства, и этим самым я знаю, это то, что Бог уже делал через меня. Скажите, христианин – это человек, который живет жизнь, который пропускает Иисуса, чтобы он жил через его плоть. Вы понимаете меня? Христианин – это люди, которые позволяют и пропускают Иисусу жить через и через себя, через ваши. Когда вы хотите реагировать на обиду, вы позволяете Иисусу, который уже внутри вас живет, среагировать. Не себе, вы не даете себе самому реагировать, но вы позволяете Иисусу вот так реагировать. Когда вам хочется, что-то, кого-то, как бы Иисус приветствовал, что бы Иисус делал, вы позволяете Иисусу реагировать через вас. Но мы не всегда знаем, что Иисус думал, и как Он бы реагировал, поэтому мы читаем Библию. И когда я читал Библию, вот так, как Он хочет, чтобы я реагировал. Вот то, что Он хочет от меня. Допустим, когда Иисус видит больных людей, что Он делает? Он идет, потому что Он имел жизнь Божья, Он думает, как бы Бог реагировал. И Он не имел свое мнение. Христианин не человек, который должен иметь свое мнение, а человек, который должен выражать мнение Иисуса. Женщина, которая была, человек, который был 9 глава Евангелия от Иоанна, который был слепой от матери, от утробы матери. Люди говорят, что он делал, какой грех он совершил, что он такой слепой. Может быть, он согрешил, может быть, его родители согрешили. А Иисус говорит, но Бог, это не то, что Бог говорит. Бог не ищет грех в человека. Бог не ищет недостатков человека. Бог не ищет то, что неправильно в человека. Потому что Он пришел явить Бога, Он не хочет думать, как люди думают. По суетности ума. Он говорит, нет, Бог хочет явить Его дело через него. Если он слепой, я знаю, что Бог думает. Я знаю, как Отец думает. Отец хочет исцелить его. Он хочет явить Его славу через эту болезнь. Поэтому Он приходит и исцеляет его. Поэтому, когда я теперь тоже имею жизнь Бога, что это значит? Точно таким же образом, как Иисус проявлял Бога на земле через человеческую плоть. Точно таким же образом Иисус теперь ушел на небо, и мы, христиане, призваны заменить Иисуса на земле и начинать поступать, демонстрируя и показывая Бога, как Иисус бы это делал, когда Он здесь. Я теперь, я Его место, я христианин, я маленький Иисус, я маленький Христос. Христианин – это маленький Христос. Человек, который проявляет Бога через себя, как бы Бог поступил, и поступает соответственно. Вот почему мы изучаем Библию. Поэтому, когда я изучал какое-то местописание, читаю, я должен задать себе вопрос. Что Бог хочет питывать во мне через это местописание? Какие реакции Он хочет от меня? Какие поступки Он требует от меня? Какие образ жизни Он хочет, чтобы я менял, отложить
Ветки моего человека. И какой образ жизни он есть, чтобы я облегся, чтобы я начал так поступать. Вот почему 24 стих говорит. И облегся в нового человека. Созданного по Богу. То есть Бог теперь ожидает, чтобы мы через слово, через общение с Богом, через молитву, чтобы мы облекались образ Бога. Чтобы Бог действовал через нас. Вот наше хождение как христианин. Христианин и наша цель и стремление – это приобрести и отражать Бога. Вот почему Деяния апостолов 4:13, когда эти люди увидели учеников, они сказали, эти люди неграмотные, мы их не знаем, но мы знаем одно – они были с Иисусом. Они отражали, их чувства уже были подобны на чувства Иисуса. Их дела, их плод, их реакции, их поступки, они уже поступали точно как Иисус. Как Бог бы поступал. Теперь, скажите мне, пожалуйста, насколько вы христиане теперь? Слушайте, не все равно. Можно вас назвать пастором, можно вас назвать учителем, апостолом. Но то, что я хочу знать, не ваши дары, не насколько вы говорите, не ваши чины, но насколько ваши поступки и реакции, и чувства, и жизнь, и характер похожи на характер Бога. Тогда вы достойны быть христианином в моих глазах и в Божьих глазах также. А так вы не достойны быть названы христианином. Но это не придет за один день. Это процесс. Мы все должны вот ходить с Богом. Мы все должны вот потихоньку, помалу, изучать Иисуса, изучать Слово Божье, изучать Библию. И этим самым преображая, отвергая свой ветхий человек, отлагая свой ветхий человек, приобретая новое. Положите руку на голову этой девушки. Именем Иисуса я повелеваю этому духу нечистому оставить. Вон! Спокой и исцеление. Аминь. Почитайте с 22 стиха Ефесянам 4. Отложить, 21 стиха. Потому что вы слышали о нем и в нем научились. Давайте скажем, христианская жизнь – это постоянная учеба. Как Иисус жил, его образ жизни, чтобы это могло проявляться через меня. Чтобы его поступки могли гармонизоваться с моим поступком полностью. Вот почему 21 стих говорит, потому что вы слышали о нем, мы слушаем о нем, мы слушаем проповеди, не просто чтобы в разуме знать. Но знание в разуме хватает. Даже неверующие, атеисты могут рассказать что угодно. Но мы должны позволить этому разуму стать разумением, этому знанию стать разумением, чтобы мои чувства соответствовали чувствам Бога. Я хочу быть как Он здесь на земле. Моя цель, чтобы однажды люди, которые окружают меня, могли сказать, мы не видим разницу между Иисусом и пастором и Сандеей. А чудеса и знамения, которые он говорит, что дела, которые я делаю, вы будете тоже делать, это само собой будет. Потому что вы поступаете как он. Вы видите по них, вы исцеляете. Вы делаете как он, и его сила, его личность начинает отражаться через вас, чтобы мы уменьшились, и чтобы он внутри меня, моей плоти, возрастал. Вот цель христианской жизни. Чтобы заменить мною его. Чтобы я мог сказать, уже не я живу. Не просто как слава в голове, а на самом деле, уже не я живу. Христос живет на самом деле через меня. Это должна быть твоя цель. Разумение христианской жизни. Вот почему мы молимся. Чтобы познать его. Чтобы видеть, как он поступает. Чтобы приблизиться к ним. Быть похож на него. Вот почему мы постимся. Вот почему мы делаем христианские жизни, которые мы делаем. Христианские поступки. Не просто религиозные поступки. Нет.
Este eta ni vaša sil, pa što mu ve hodite v cerkov i tak dalje, eta religioznost. Ve tolika religiozne je. Jeste vi хотите biti hrišćaninom na samom dele za vašimi всеми поступками, служения и так далее, должно стать одно, чтобы познать его, а затем поступить и быть так, как он, точно и в точности. Вот наша цель и стремление. Вот почему мы не раздражаемся, вот почему мы не гневаемся, вот почему мы отложили это, потому что эти все качества у Иисуса нет, а Иисус живет во мне. Я проявляю только те качества, которые у Иисуса есть. Плоды Духа. Поэтому мы постоянно учимся у Иисуса. Учимся в молитве, учимся на проповеди, учимся в Библии. Каков Бог? И чтобы люди могли видеть Его во мне. Посмотрите сюда. Вам не надо искать Бога на небе. Вам не надо искать Бога где-то. Посмотрите на меня, вы найдете Его. Только смотрев на меня. Вот то, что должно быть свидетельство каждого верующего. Бог должен быть виден во мне, как я люблю, как я поступаю. Потому что мои поступки, они такие же схожи, как него, что нет разницы. Вот что такое христианство. Это должно быть ваше стремление и цель. Не за один день получится. Нет, никогда в жизни. Но поступайте. Внедряйте это в себе. Не считайте просто Библию ради голову. Считайте и думайте, ага. Написано, отложив ветхого человека. Значит, что Бог хочет, чтобы сейчас, какое качество ветхого я отлагаю сейчас? Какой сейчас Бог хочет, чтобы я отложил? Ага, что Он хочет, чтобы я приобрел? Ага. И я приобретаю это новое и начну только по-новому действовать. Только по-новому реагировать. Только соответственно поступать. И жизнь будет такая прекрасная. Люди начнут тянуться к тебе. Людям хочется быть вокруг тебя. Потому что они видят блаженство Божье в тебе. И слушайте, в этом 3 тысячелетии будут такие христиане опять, как в Деяниях апостолов. Когда мы будем ходить, люди не будут знать, где Иисус, где мы. Потому что мы будем его копия, отражение в чувствах, реакциях, в поступках и во всех наших делах. Мы будем такой же, как Он. Мы будем любить, как Он любит. Мы будем ходить, как Он ходит. Мы будем в чистоте ходить, как Он ходил. Мы будем ходить в сострадании, как Он ходит в сострадании. Мы будем проявлять чудеса и знамения, как Он. Не потому что мы уже чувствуем силу, не потому что мы пройдем, мы будем поступать. Нам очень поступать, как Он. Мы видим кому-то плохо, мы идем к ним. Потому что Иисус бы не прошел мимо. Мы молимся за них, и мы видим чудо. Мы сами будем удивляться. Тем больше мы будем подражать и менять. Слово Божие должно делать одно в нас. Убирать старое, что у нас было. Помогать нам вытеснить это все с нас. Эти все гадости, эти все чувства, эти все реакции, эти все плотские, которые уничтожают нас по сути. И начинает это заменять всеми то, что мы читаем в Библии. Не просто заменять в голове, а мы думаем об этом, ага, как мне это поступать, как я буду реагировать, когда я это вижу. И это все впитывается в нас. Впитывается в нас. У нас новые чувства появляются, новые реакции, новые понимания. И мы начинаем быть точно копия его. Вот ваша цель, как христианская жизнь. Вот цель христианской жизни. Изучать Бога. Видеть, как Он поступает, и быть такой, как Он. Это была цель Иисуса и секрет успеха Иисуса. Вы помните Евангелие от Иоанна 5:19? Он говорит, что то, что я вижу у Отца, творящего, тот я тоже и творю. Сын ничего не может творить, как только то, что Он видит у Отца. Вот почему мы изучаем Бога, чтобы видеть Его. Чтобы мы видим и Бога через Иисуса. Чтобы потом мы могли быть таким же отражением, такое же действие. Такие же поступки, чтобы наши поступки могли гармонизироваться с Его поступками. И люди видят нас, и не надо даже никого убедить, что мы христиане. Иногда даже не надо проповедовать. Наша любовь, наши поступки, наше сострадание, они будут говорить больше о нас, чем все наши слова. Аминь. Вот почему мы отлагаем ветхий образ жизни и принимаем все то, что мы читаем в Библию, Его любовь, Его силу, Его сострадание,
его спасение, его характер, его святость. Мы считаем, чтобы преобратиться в тот же самый образ. Тот же самый образ. Скажите мне, почему мы читаем Библию? Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам, 2 Коринфянам, последнее место Писания. 2 Коринфянам. Я говорил что-то подобное в пятницу. Те, которые были на 9 часов на подготовке проповедников и миссионеров. 2 Коринфянам 3 глава, 18 стих. 18 стих. Вы нашли? Мы же, мы христиане, какие мы сейчас? Послушайте внимательно. Слушайте внимательно. Мы же, все христиане, все, открытым лицом, как в зеркале, зря на славу Господню. Когда мы читаем Библию, мы открытым лицом зряем на славу Господню. Когда мы общаемся в Богу в молитве, мы открытым лицом зряем на славу Господню. Но ради чего? Почему мы читаем Библию? Почему мы зряем на эту славу? Зря на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господня Духа. То есть, зря на славу Господню, мы преображаемся в тот же самый образ Господний. Господний образ. Вот христианин. Христианин – это человек, который изучает Христа, ходит с Христом, чтобы преображаться в тот же самый образ. Преображаться в образ Иисуса. Христианская жизнь – это жизнь, которая заменяет все гадости прошлого, все нечистота прошлого, все суетности прошлого, все посрамления прошлого. И через изучение Бога в Ветхом Завете, через изучение Иисуса в Новом Завете, через изучение первых христиан в Новом послании, мы преображаемся в того же самого образа Христа, чтобы потом мы в наших плоти могли явить жизнь Бога, который в нас, Бог в нас, чтобы люди нас больше не видели, чтобы люди больше нас не замечали, чтобы люди уже начали замечать и видеть Бога, который ходит в нас, Бога, который действует в нас, Бога, который поступает в нас, Бога, который через плоть своей уже являет и любит мир. Чтобы люди меня больше не заметили, но видели, что у меня уже жизнь Бога. Видите, люди в миру, они осуждены от жизни Божья. А мы получили жизнь Божья, чтобы быть христианами. И что это обозначает? Чтобы явить Бога, чтобы явить Христа. Не себя, не вместе с Ним, но вместо меня. Вместо меня явить в моем теле Бога. Потому что Его жизнь во мне. Чтобы меня не была видна, чтобы Его жизнь могла рассосаться с моей кровью, рассосаться в моей системе, рассосаться в моих клетках, мои клетки, рассосаться в моих чувствах, рассосаться в моих действиях, рассосаться в моем мышлении, рассосаться в моих размышлениях, мысли, думки, чтобы это была жизнь Бога все поражено. Я поражен жизнью Божьей. И реагирую, когда давите на меня, когда бьете меня, мои чувства выдают Бога. Моя улыбка выдает Бога. Мои поступки, реакции выдают тоже Бога. Оно и Его жизнь во мне. Эта жизнь не должна остаться целым просто так. Она должна рассосаться. Вот христианская жизнь. Вот почему говорится, вы не так изучали его. Вы слышали оно, вы изучили его. Но вы изучили и изучаете Христа. Вы не так познали Христа, чтобы познать Его не просто так, а чтобы, познавая Его, быть как Он. Чтобы вас постепенно не было больше. Это должна быть ваша цель. Чтобы меня не стало, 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 меня не стало. Только Он остается. Чтобы ничего с меня не осталось, но чтобы Он. Мои чувства никакие не было больше. Мои слова никакие больше не было. Когда я буду говорить, это будет Он говорящий через меня.
Когда я буду возлагать руки на больных, я себя не вижу. Это не я. Жизнь Бога во мне, Он во мне. Это Он возлагает руки через мою руку. Это Он просто использует мою руку. Жизнь Его в нас. Он во мне. Но у него нету плоти. Вот почему я арендую ему мою плоть. Он только использует мою плоть. Чтобы через мою плоть проявить и явить свою личность и свое качество, свое действие, свою личность. Hello! Это беда Бога. Это беда Бога. Что не кому его явить. Он ошет. Чтобы люди его видели везде. На работе. На квартире, где мы живем. Нашими соседями. Чтобы люди видели его. А вас больше не видели. Чтобы вы перестали быть видны. Чтобы он нашел вас. Если вы станете богоносителями вот таким образом, весь мир покается. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Да, можно отдать в аплодисменты Иисусу. Спасибо. Вы поняли эту проповедь или нет? То желает, то имеет это стремление, чтобы явить Христа через него. Я больше не хочу быть виден. Я больше не хочу, я хочу уменьшаться, чтобы ты увеличивался. Обратитесь к Господу, закройте глаза. Бог здесь с вами. Дух Святой прямо перед вами сейчас. Закройте глаза и представьте себе, что Он здесь. Он здесь, в этом зале. Позвольте Ему прикоснуться к вам. Закройте глаза. Представьте себе своими духовными глазами, что Бог перед вами. Не просто молитесь. Не просто молитесь. Не просто молитесь, как все молятся обычно. Закройте глаза, представьте, что Он перед вами. Только когда вы его уже увидите, что Он здесь, тогда начните с Ним общаться. Представь себе, что Бог перед тобой. Увидь Его. Он ближе соседа. Он ближе, чем твоего соседа. Он там, да. Некоторые начинают представлять Его. Не надо лицо видеть. Просто представьте, что Бог перед вами. Дух Его перед вами сейчас. Вы можете на Него полагать вашу голову. Вы можете дотронуться до Него, обнять Его. Вы можете любиться в Него еще раз. Он здесь, друзья. Общайтесь с Ним. И позвольте, чтобы Он явился через вас. Цель всего этого, чтобы вы умирали. Чтобы вас больше не было. Чтобы вас больше не стало. Но чтобы Он начал чувствовать через вас. Любить людей через вас. Прикасаться к людям через вас. Скажите Ему, прояви через меня. Я больше не хочу быть. Я хочу, чтобы Ты явился через меня. Пообщайтесь с Ним. Чтобы вас не стало больше. Чтобы вас не стало больше. Чтобы тебе больше не стало. Чтобы Христос наполнил твои чувства. Чтобы Он наполнил твои чувства, свои эмоции, твое сердце, твою душу. И чтобы Он начал проявляться через тебя. Возьми Его за руку. Он говорит, я тебя держу за руку. Не покину тебя, не оставлю тебя. Он с тобой. Общайся с Ним, твоим духом. Это твои духовные глаза. Воображением твоим. Твой духовный человек. Высвободи свой дух, чтобы общаться с Ним. Высвободи твоего духа. Не умом. Не телом, не глаза, ты его не увидишь глазами, но у тебя дух. Поэтому твоим духом созерцай Его присутствие. Созерцай Его присутствие. Прикоснись к Богу. И поручай себя Господу, что ты хочешь, чтобы Его жизнь начала отражаться через тебя, проявляться через тебя сегодняшнего дня.
Христианская жизнь, вот что это обозначает. Познать Христа, познать Бога. И явить этого Бога посланного в моей плоти через меня. Чтобы не я больше жил, чтобы я больше не жил, а чтобы Он жил через меня. Некоторые просто задумались и забыли о чем-то, что они делали. Просто общайтесь с Ним как личность. Он здесь. Да. Выражите Ему вашу любовь. Ваше обаяние Ему. Как вы цените Его, что Он для вас, что Он для вас. Вручите вашу жизнь в Его руки. Отдадите себя Ему полностью. Он желает с вами больше общаться, откройтесь больше Ему. Любите Его вот так. И когда вы будете читать Библию тоже, читайте, общаясь с Богом. Не просто читать Библию как книгу, общаясь с Ним. И через это общение Он открывается вам. И отлагает все ваши старости. И облекается в вас. Вместо ветхого становится Иисусом новый, который в вас. Это самое лучшее, что вы можете делать когда-нибудь в жизни. Жить с Ним, дотронуться до Него, прикоснуться к Его любви, духом общаться, почувствовать Его. Это самое дорогое, что может быть в вашей жизни когда-нибудь. Дотронуться до Бога в духе, увидеть Его присутствующего с вами в духе. Это самое большое достижение. А потом позволить, чтобы Он через вас явился, жил через вас. Чтобы ваши поступки не были ваши, а Его. Чтобы ваши реакции, чувства не были вашими больше, а Его. Пропускайте Иисуса через себя сейчас. Да. Пропускайте Его через себя. Как с другом общайтесь с Ним. Можно голову Ему на грудь положить. Просто любить Его по-новому. Это самое большое Божье желание, чтобы Его дети познали Его. Чтобы они ходили и жили с Ним. Чтобы они залезали Ему на ноги и играли с Ним. Он говорит, я держу тебя за руку. Я не покину тебя. Я не оставлю. Вот я с тобой до кончины веков. Он здесь с тобой. Пообщайся с Ним. Люби Его. Люби Его. Выражи Ему своими словами, как Он дорог тебе. Пообщайся с Ним. Вот так здорово. Но самое главное, пропускайте, отдадите вашу волю, чувства Ему. Действия, поступки, характер, покоритесь. И чтобы Он начал реагировать через вас и жить через вас. Отец Небесный, я благодарю Тебя за Твое присутствие. Чудное присутствие. Я знаю, что Ты являешься себе многим сейчас. Каждому в зале. Каждый может дотрагиваться до Твоего духа. Каждый может ложить голову Тебе на грудь духа. Держаться с собой руки, за Твои руки в духе. Общаться и любить Тебя. Мы склоняемся от Твоих ног, чудный Христос.
Мы обожаем Тебя. Дай, чтобы с этого дня мы стали настоящими христианами. Не по именам и названиям только, а потому, что мы являем Тебя, демонстрируем Тебя миру. Во всех наших действиях, чувствах, желаниях, волях Ты будешь проявляться. И, Господи, я прошу Тебя, мы будем изучать Библию, мы будем изучать Слово, чтобы познать Твои пути и ходить ими. Ты поможешь нам. Ты уже внутри нас, дай нам свою жизнь. Мы проявим ее. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Это класс. Кто почувствовал Бога сегодня? Кто почувствовал реально Бога, присутствие Его? Кто почувствовал? Вы должны это практиковать везде. Моя жизнь изменилась. Несколько лет тому назад, когда я начал жить с ним вот так. В транспорте я могу просто закрыть глаза и видеть его. На улице я хожу с ним. Когда я молюсь за людей, это уже не я, это он. Оставайтесь сидя, пожалуйста. Как бы Иисус поступил на вашем месте? Если бы он сидит, и нужно еще молиться за покаяние людей. Иисус бы молился. Иисус бы ходатайствовал за других. Давайте оставайтесь сидя на минутку, 5 минут. Мы помолимся за те, которые первый раз. Если вы первый раз в нашей церкви, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Машите рукой сюда. Если вы хотите покаяться и принять Иисуса в сердце, ради вас видеть. Ради вас видеть, ради вас видеть. Ради вас видеть, ради вас видеть. Ради вас видеть, ради вас видеть. Где еще? Ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Мы ради вас видеть. Все, которые первый раз хотят познакомиться с Иисусом. Церковь, оставайтесь в благоговении. Мы только что общались с Богом. Как вы можете так? Только что сейчас общаться с Богом, и теперь уже суетиться так. Давайте тише, пожалуйста. Благоволите Бога. А? Я прошу те, которые первый раз, станьте, пожалуйста, и приходите сюда к нам. Бегом, пожалуйста. Поприветствуйте их аплодисментами. Все, кто первый раз, пройдите сюда. Аплодисменты. Молитесь за них. Ходатайством за них. Проходите все. Аплодисментами за них. Проходите все. Проходите все. Иисус любит вас. Он привел вас. Благодарите Господа. Остальные оставайтесь сидя на месте. Оставайтесь остальные на свои места. Кто первый раз, бегом, мы ждем вас. Бегом, бегом. Бегом. Наставники справа от меня, останьте, пожалуйста. Бегом, бегом, проходите. Бегом. Помогите им стать правильно. Второй ряд, где группа порядка, помогите им второй ряд стать. Наставники, отойдите в сторону. Отойдите в сторону. Друзья, отойдите в сторону. Родственники, отойдите в сторону. Только новообращенные здесь остаются. Вы по-русски слушаете. Вы только что приняли натуру Бога. Алло, сестра. Отойдите в сторону. Только те, которые покаялись. Вы еще обманываетесь. Мы проявляем Иисуса, характер Его. Аллилуйя. Наставник, отойдите в сторону. Кто еще первый раз остался? Потому что мы еще будем молиться за всех зал, за весь зал, за всех в зале. Будем благословить вас. Кто еще в зале остался первый раз? Бегом прикидите, чтобы не опоздать. Церковь, проклоньте вашу голову, пожалуйста, в зале. Я хочу, чтобы вы общались с Иисусом еще раз. Практикуйте это присутствие Бога еще раз. Закройте ваши глаза, преклоньте вашу голову. Практикуйте присутствие Бога еще раз.
Закройте глаза все в зале. Преклоните голову. А вы, которые первый раз здесь впереди, закройте глаза, пожалуйста, также. Преклоните голову. Давайте будем каяться в своих грехах. Потому что мы все грешные. Закройте глаза, преклоните голову, попросите Бога прощения. За все свои грехи попросите прощения у Бога. Потому что мы все грешники, мы согрешили и лишены славы Божьей. Попросите, чтобы Господь помиловал вас. Помилуй меня, Господи. Умоляйте Ему, чтобы Он помиловал. Вспомните всю свою жизнь. И по одному исповедуйте эти грехи Богу. Исповедуйте эти грехи Богу по одному. Раскаивайтесь в каждом грехе. Раскаивайтесь по одному, называйте. Я каюсь за то, что я жил без Тебя, за то, что я не жил по Твоему Слову. Где бы вы пили, курили, блудили, или что-то другое, или кололись. Рассказывайте Богу эти грехи. Исповедуйте эти грехи перед Богом. Потому что грех уничтожает тело грешника. Грех уничтожает согрешившего. Чтобы Бог восстановил вас, ваши организмы, вашу жизнь. Попросите, чтобы кровь Его очистила вас от всякого греха. От каждого греха, чтобы Его кровь очистила вас. Попросите у Него это. Искренне. Бог смотрит на искренность сердца и души. Бог смотрит, насколько вы искренне. Попросите прощения. Покайтесь. Попросите, чтобы Иисус вошел в ваше сердце. Попросите, чтобы Он вошел. И Он войдет к вам. Попросите, чтобы Он вел вас по жизни сегодняшнего дня. Что вы больше не хотите жить без Него. И Он будет вас вести и руководить по жизни. Повторите, пожалуйста, за мной эту молитву. Закрытыми глазами, преклонившись на голову. Повторите за мной молитву. Господь. Повторите вслух. Господь. Я знаю, что я грешник. Я пришел к Тебе такой, как я есть сегодня. Я умоляю Тебя, Господь. Прости меня. Очисти меня. Омой меня своей кровью. Иисус, спасибо, что Ты отдал свою жизнь за меня. Чтобы я не попал в ад. Чтобы я больше не служил дьяволу. Господи, помилуй меня, грешника. Помилуй меня. Прими меня в Твой дом. Прими меня, чтобы я служил Тебе. Чтобы я прославлял Тебя. Я даю Тебе слово, Господи, что с сегодняшнего дня я буду жить для Тебя. Я буду следовать за Тобой. Я буду прославлять Тебя. Я не отойду больше от Тебя. Только помилуй и прости. Я принадлежу Тебе сегодняшнего дня. Прими меня, Господи. Дьявол, прощай. Мир, прощай. Я пришел ко Христу, моему Создателю, и я буду с Ним только жить до конца моих дней. Во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, что Ты простил, что Ты омыл меня,
и что Ты принял меня в Твой дом. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте все станем на ноги. Церковь, встаньте на ноги, пожалуйста. К вам сейчас подойдут люди. Вы не разговаривайте, пока просто станьте за ними. Просто станьте потихонечку за людьми. Они потом помогут вам заполнить ваши анкеты. Наставники, вы тоже заполните анкеты. Смотрите все сюда пока. Вы, которые пришли только что, если вы молились сегодня искренне и покаялись искренне, то Бог только что простил вам все ваши грехи. Сколько бы их не было, Бог простил все и омыл вас. Церковь, положите руку на себя и начните просить у Бога, что вы хотите сегодня. А вы, которые первый раз, послушайте сюда. Бог дает вам новую жизнь, новый шанс начать все заново. Он хочет сделать вас счастливым. Он хочет поднять вас и освободить от всякой мужчины дьявола. Пожалуйста, держите за Богом. Зубами, шематите, ногами, руками. Только чтобы дьявол больше вас не вырвал с его рук. Это зависит от вас, ваше твердое решение. Примите решение служить Богу до конца. Спешите в церковь, бегите сюда, в воскресенье 2 часа, четверг 6:30. А по вторникам, послушайте внимательно, по вторникам я приглашаю вас все лично. Я приглашаю вас всех лично сюда по вторникам 18:30. Хорошо? По вторникам 18:30 Бог хочет вам рассказать. Я буду здесь принимать вас, как понимать Библию, как читать Библию, как молиться и так далее, как ходить с Богом в новой жизни. Хорошо? 7 уроков нужны по вторникам. 7 уроков всего лишь. Хорошо? 7 уроков. Приходите, пожалуйста. Бог вас любит. Он спас вас сегодня. Он простил грехи. И Он дает вам шанс начать все заново. Хорошо? Давайте сейчас мы помолимся за вас и за других. Давайте, церковь, поднимите, пожалуйста, одну руку Богу и другую на себе. Господи, именем Иисуса, я отдаю, как пастор, этих людей в Твоих руки, Твоих детей, которые пришли, чтобы быть христианами на самом деле. Я прошу, чтобы это разумение. Теперь представьте себе, что вы перед Богом, что Он перед вами. Что эта молитва Он делает, и Он отвечает. Я молюсь, Господь, чтобы это уразумение о Христе, уразумение о жизни Христа в нас и через нас, чтобы она пришла сверхъестественным способом на каждого. Именем Иисуса, мой Отец, отражай Твою жизнь через нас, каждого индивидуально. Боже, я умоляю Тебя, растворяйся в нас, в наших чувствах и эмоциях, чтобы каждый день мы явили Твою славу. Спасибо за это разумение, которое сейчас приходит к нам и улучшит нашу христианскую жизнь и обогатит нас как личность. Во славу Бога Отца, Сына и Духа Святого. Господь, если какие-то проблемы мучат Твоего народа, я повелеваю именем Господа Иисуса покинуть их. Дьявол, прекрати Твое волнение и мучение в жизни всех. Во имя Иисуса
Молю за свръхестествено и Твое прикосновение. Мы это имеем. Мы это приняли. Мы это получаем сейчас. Во имя Господа Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Дайте Богу славу. Вы можете познакомиться и пройдите, пожалуйста, все за сценой. Будьте благословенны.